Лідер українських комуністів Петро Симоненко та російський Геннадій Зюганов провели спільну прес-конференцію. Приводом для загальної зустрічі стало проведення міжнародного форуму «Єдність – шлях до спасіння братських народів». На думку комуністичних лідерів – сила в єдності. Зі слів Петра Симоненка, за роки незалежності Україна стикнулася з багатьма проблемами і досі не може вийти з економічної та соціальної кризи. Цель мероприятия, которое мы проводим сегодня здесь, в Украине, а это общее наше мероприятие Союза коммунистических партий государств СНГ, это, естественно, дать ответ на тот вопрос, о котором мы все сегодня говорим. Что надо сделать, чтобы решить вопросы проблемные, поставленные сегодняшней жизнью перед нами. И мы говорим о том, что в единстве наших действий и есть путь к решению вопросов, к спасению наших братских народов. Единство в плане той политики, которую мы могли бы предложить друг другу для того, чтобы поддержать национальные экономики. Единство в плане защиты наших традиций и особенностей, единство в плане содружества и мирного сосуществования, единство в плане использования огромного потенциала сырьевого, интеллектуального, информационного, культурного и многие другие пласты, которыми мы могли бы гордиться и использовать их для того, чтобы решить проблемы, особенно в условиях второй волны кризиса мирового. На думку Петра Миколайовича, єдність допоможе вирішити багато питань – інтеграції країн, спільного виробництва, а також багато соціальних на всій території СНД. Нами движет сегодня коммунистами всей территории государств СНГ – это принести пользу всем народам. Мы едины в помыслах, что мы готовы сделать это, и у нас есть конкретные программы. На международный форум зібралися представники 10 країн колишнього СРСР, в тому числі голова Компартії Російської Федерації Геннадій Зюганов. Мы здесь сегодня проведем целую серию крупных мероприятий. Уже состоялась встреча с губернатором и мэром. Мы возложили цветы к памятнику Ленину и героям-освободителям. Только в Донбассе были сформированы две могучие дивизии, которые освобождали советскую страну и Украину. Затем у нас пройдет большой митинг-концерт на главной площади. А завтра мы продолжим это мероприятие в Москве, в центре. Около 200 делегаций приедут со всех субъектов Российской Федерации. Красные в городе проводятся операции сегодня и завтра. Завтра на Пушкинской площади подведем итоги и примем соответствующую декларацию. Зі слів лідера українських комуністів Петра Симоненка, за роки радянської влади змінилося 17 урядів. Стільки ж і в роки незалежності, однак досягнення нерівноцінні. Політика радянського керівництва була націлена на розвиток, а роки незалежності знищили всі попередні досягнення. Тому Петро Симоненко впевнений, лише об'єднавшись, братські народи зможуть розвиватися економічно і соціально.